Как здесь сказать, что люди подходят друг к другу или не подходят? Люди вообще не могут друг к другу подходить, потому что каждый человек – это уникальная, персональная такая единица со своей программой, со своей задачей, со своим творческим началом и с какой-то, наверное, сверхзадачей души, да, он для чего-то пришел в это тело, чтобы что-то прожить, какой-то опыт. И, по сути, все остальные люди ему не помогают в этом, а наоборот мешают. В тех моментах, в которых мы растем, там, где мы развиваемся, это всегда происходит через какие-то сопротивления, через какие-то сложности. А там, где все идет легко, нам и не нужно прокачиваться.